На любых соревнованиях есть победившие и есть побежденные. Сегодня, как и в прошлый раз, из нашего проекта уйдут двое. Но вы молодцы. Как тренер, я знаю, как это сложно научиться прыгать с нуля и сделать свой прыжок хорошо. Владимир Гришко, я видела, как вы хотели прыгать. Я видела, как вы старались. Что-то, наверное, сегодня у вас не получилось. Возможно, вы волновались. Возможно, заявили не тот прыжок. Но так или иначе, мы думаем, что вам не стоит больше выходить на 5 метров. Вам нужно покорять новые высоты. Вы остаетесь вышки. Поздравляем. Итак, Владимир Гришко спасен решением судейского трио. Маэстро с нами. Его бабочка еще не раз размахнет своими крыльями в эфире вышки. Зараз у Тамари справді складний вибір. Таких три пару, таких три опоми. Як жінка, Практично. я думаю, що дуже складно вирішувати. По поводу следующего учасника у нас розразився цілий спор. Ми так і не прийшли к общему. Но большинством голосов ми вирішили. что этот человек должен покинуть вышку. Прыжки в воду – это сложный вид спорта и требует отваги, требует смелости. Кого-то он ломает, кого-то делает сильным. Это в любом случае опыт, но только не на вышке. Василий Бондарчук. Вы покидаете шоу. Складно, складно было оголошивать это призвучие. Это и вердикт Тамаре И сейчас, вот я думаю, все молодые девчонки в стране, они вздохнули с ужасом, теряя такого замечательного спортсмена, красивого молодого отца семейства Василия Бондарчука. Мы, к сожалению, не сможем увидеть в дальнейших выпусках в эфире Вышки, но... Для кого же из этих двоих, для Анатолия Анатольевича или Арсена Мирзаяна, продолжится наше шоу? Тамара, огласите решение. У вас осталось только двое. Один из вас навсегда покинет вышку, другой будет соревноваться дальше. Анатолий Анатольевич, к сожалению, вы покидаете наш проект. Выбор сделан. Василий Бондарчук и Анатолий Анатолич покидают наше шоу. Але Это я был думаю, первый и последний эфир Алиса за для них. Уже зараз сейчас последнее прощание с всеми участниками. Все восемь участников шоу «Вышка» просто сейчас. С своими плавочками, систразиками Залишается у шоу Вышка И вы просто Зараз можете сдействовать Останний стрибок Смотрите, они все-таки прыгнут еще один все раз восьмеро. Все вместе Участники. Давайте поддержите за Наших участников Вот Стрима. они В воде, которая Осы подарила все... Им нам столько славных эмоций и Руся Пишенко, и сальто назад от Арсена Мирзаяна.